когда я вернусь. Ты не смейся, когда я вернусь, когда пробегу, не касаясь земли, по февральскому снегу, по еле заметному следу к теплу и ночлегу, и, вздрогнув от счастья, на птичий твой зов оглянусь, когда я летят по склону, где неистовое солнце щеку красотки трется щекой. Там однажды сочинился, сам собой ко мне явился, вот мотив какой. Пурапу, пампу, парупум, парарум, пупарупум, парарум, пурапу, пупапам. Пурапу, пампу, парупум, парарум, пупарупум, парарум, пурару, пупапам. Он забавным показался сразу. Я подумал, что, наверное, это песня про какой-то курорт. Там отпускники гуляют, веселый джаз играет этот фокстрот. Парару, папара, пам, парару, папа, пам, парару, рапаба, папа, пам, парару, папа, пара, пам, парару, рапаба, пам, парару, рапара, папа, пам. А потом мне показалось, что, наверное, это песня человека, у которого на сердце болит. И чтоб скрыть свое несчастье, он отчаянный отчасти тихо бубнит. Пура-пу-пам, пу-пару-пум, парарум, пу-пару-пум, парарум, пу-пару-пу-па-пам. Пура-пу-пам, пу-пару-пум, парарум, пу-пару-пум, парарум, пу-пару-пу-па-пам. Нет, решил я, этого не надо, будут в этой песне горы и вершина под названием Дангузарум, Чипиразау, Гетычигет, Карабаши. Будут розовеющие скалы и крутые перевалы, и все то, что нужно нам для души. Я стал сочинять. Как хорошо, что есть на свете горы, что есть на свете горы, вершины красоты. Черт, дальше не сочинилось. Пура-пу-пам, пу-пару-пум, парарум, пу-пару-пум, парарум, пу-пару-пу-па-пам. А потом, критически помыслив, понял я, что продвигаюсь по ошибочному явно пути. Потому что без любимой мне не то, что эти горы, шагу не пройти. Как хорошо, что есть на свете горы, что есть на свете горы, вершины красоты. Как хорошо, что есть на свете горы, но также крайне важно, что есть на свете ты. Как хорошо, что есть на свете горы, но также крайне важно, что есть на свете ты. Ах, жертва я доверия, беды своей родитель. Вдруг слышу из-за двери я: укушенный, войдите. Вошел, мое почти, разделся не спеша. Где, говорят, место укушения? А я говорю: душа. Тут в кабинете бывшие бумаги теребят. А скажите, говорят, товарищ укусившая, какая из себя?
Да так, говорю, обычная. И рост не с бугая. Такая симпатичная. Не думал, что змея. Тут на меня обрушились. Ругают все кругом. Какой, что говорят, укушенный. Дурак, мол, дураком. Известно же, говорят, ведь заранее, что есть разрыв большой между, так сказать, внутренним содержанием и внешней красотой. И сблизились излишневы, поверив той красе. Змея кусает ближнего, об этом знают все. Да не имеет, говорю, значения. Теперь уж ничего. Какое б мне лечение, ну там таблетки, аль чё? Мне говорит, послушайте, одна из этих дам. Я дам совет укушенный. Не верьте вы людям. Вот скажем, к вам приблизились с любовью, как туман. А вы твердите мысленно, обман кругом, обман. Эй, не говорю, красавица, без веры не пойдете. Уж лучше пусть кусаются, само потом пройдет. Я вышел в ночь столичную с огнями по краям. Такая симпатичная, не думал, что змея. У жены бы ей спросите у Дашки, у сестры ее спросите у Клавки, но ни капельки я не был подавше. Ну, только разве что моей с поправки. Я культурно проводил воскресенье, я помылся и попарился в баньке, а к обеду, как сошлась моя семья, ну, начались у нас подначки да баньки. И вот только принял я гром стол для почину. Ну не более чем сто, ну чтоб я помер. Вижу к дому, подъезжай, машина. И гляжу на ней обкомовской номер. Ну я на крылечко, мол, шо за гость? Кого привезли, не чехали. А там врученец, чернильный гвоздь. Седай, говорит, поехали. Ну, коли зовут меня, то майн вира. В ДК идет за утрення, защиту мира и первый там и прочь. Из области. Ну, сажусь я порученцу на ноги. Он листок мне. Я и тут не перечу. Ознакомимся, говорит, по дороге со своей выдающейся речью. Ладно, думаю, набивай себе цену. Я в зачтениях мастак, слава богу. В общем, приезжаем. Выхожу я на сцену и сажусь со всей культурностью сбоку. И вот кивает мне, гляжу, председатель, мол, скажи свое рабочее слово. Выхожу я, и не дробно, как дятел, а неспешно говорю и сурово говорю. Израильско говорю, военщина, известна всему свету. Как мать вам заявляю и как женщина требую их к ответу. Который год я вдовая, все счастье мимо. Но я стоять готовая за дело мира. Как мать вам заявляю и как женщина. И тут отвисла у меня, ну прямо челюсть. И бывают же такие промашки. Видно, сучий сын, пижон, порученец перепутал суматохи бумажки. И не знаю, продолжать или кончить. Вроде в зале ни смешочков, ни вою. Первый тоже вижу, рожи не корчит, а кивает мне своей головой. Ну и дал я тут галопом по фразам. Слава Бог, завсегда все и то же. А как кончил, все захлопали разом. Первый тоже
лично сдвинул ладоши. А после зазвал в свою вотчину и сказал при всем окружении, говорит, хорошо ты им дал, по-рабочему, очень верно осветил положение. Не квасом земля полита, в каких ни возьмись краях, пол-литра, везде пол-литра, и стоит везде трояк. Поменьше или чуть побольше, копейки, какой рожон. А вот разделить по-божье, тут очень расчет нужен. Один размечает тонко, другой на глазок берет. И ежели кто без толку, всяда норовит вперед. Оплаченный процент отпит, и Вася гуляй, беда. Но тот, кто имеет опыт, тот крайним стоит всегда. Он знает свою отметку, не пялит зазря лицо. И выпьет он под конфетку, а чаще под сукнецо. Но выпьет зато со смаком и сдаст подходящий стон. И даже покажет знаком, что выпил со смаком он. И первому по затылку отвесит шутя пинка. А после он сдаст бутылку и примет еще пивка. И где-нибудь между досок блаженный приляжет он, поскольку культурный досуг включает здоровый сон. Он спит, а над ним планеты, немеркнущий звездный тир. Он спит, а его полпреды варганят войну и мир. По всем уголкам планеты, по миру, что сном объят, развозят его газеты, где славу ему трубят. И грозную славу эту признали со всех сторон. Он всех призовет к ответу. Как только проспится он, куется ему награда, готовит харчи, нарпит. Не трожьте его. Не надо. Пускай человек поспит. Спасибо. Быть бы мне поспокойней, не казаться, а быть. Тут мосты, точно кони, по ночам на дыбы. Здесь всегда по квадрату на рассвете полки. От синода к сенату, как четыре строки. Здесь над винную стойкой, над пожаром зари набормотано столько, наколдовано столько, что поди, повтори. Мальчишки были безусые, прапоры и корнеты. Мальчишки были безумными, к чему им мои советы? Лечиться бы им, лечиться, на кислые ездить воды. Они ж по ночам, отчизна, тираны, заря свободы. Полковник я, а не прапор. Я в битвах сражался стойко,
И весь их щенячий табор мне мнился игрой. И только и я прославлял свободу, и я восклицал тираны под пламенные тирады. Мы пили вино, как воду, и в то роковое утро отнюдь не угрозой чести казалось, куда как мудро себя объявить в отъезде. Зачем же потом случилось, что меркнет копейкой ржавой всей славы моей лучинность предсолнечной ихней славы? Болят к непогоде раны, уныло проходят годы. Но я же кричал, тираны, и славил зарю свободы. Повторяется шепот, повторяет следы. Никого еще опыт не спасал от беды. О, доколе, доколе, и не здесь, а везде будут клоттовы кони подчиняться узде. И все так же не проще. Век наш пробует нас. Сможешь выйти на площадь? Смеешь выйти на площадь? Сможешь выйти на площадь в тот назначенный час? Где всегда по квадрату в ожидании полки от синода к сенату, как четыре строки. Спасибо. Время мчится так, что не угнаться. Что же делать? Кланяться годам. Даже Пушкин был бы на Сенатской, даже потому, что все друзья были там. Даже Пушкин был бы на Сенатской, потому что все друзья были там. Ни вокзалы, ни аэродромы не помогут оказаться нам в прошлом веке перед Белым домом. Даже если все друзья были там, даже если все друзья были там, остается помнить день вчерашний. Жизнь летит, смерть ходит по пятам. Но поверьте, умирать не страшно, потому что все друзья мои там, потому что все друзья мои там. Вот опять стою на том же месте, день за днем, пока не вышел весь. Все сильней люблю я эти песни, потому что все друзья мои здесь. Все сильней люблю я эти песни, потому что все друзья мои здесь. Спасибо вам.